Есть запах, который ни с чем не спутать. Запах соснового леса, смолистый, хвойный, с нотами скипидара и свежести. Именно этот запах создает альфа-пинен, главный компонент эфирного масла сосновых почек. И именно поэтому советские санатории строились в сосновых лесах. Не только для пейзажа, для воздуха, для того, чтобы пациенты с бронхитами, с туберкулезом, с хроническими легочными заболеваниями дышали воздухом, насыщенным терпенами соснового эфирного масла. Это была официальная советская пульмонологическая тактика – аэротерапия в сосновом лесу. И она работала. Но еще более концентрированное воздействие тех же терпенов достигалось через сосновые почки, заваренные внутрь или через ингаляцию. Сосна обыкновенная Pinus sylvestris, хвойное дерево семейства сосновых, распространенное по всей умеренной зоне Евразии. Лечебным сырьем являются почки, молодые побеги с нераспустившейся хвоей, которые собирают в марте-апреле, пока они еще покрыты смоляными чешуями и максимально богаты эфирным маслом. Советская фармакопея включала почки сосны как официальное лекарственное растение с показаниями при заболеваниях верхних и нижних дыхательных путей. Немецкая комиссия Е одобрила ингаляции с сосновым маслом при катарах верхних дыхательных путей. Главные действующие вещества. Первая группа – эфирное масло, содержание в почках до 2%. Главные компоненты – альфа-пинен до 40%, бета-пинен, камфен, борнеол, борнилацетат, лимонин. Именно пинены являются носителями главных бронхолегочных механизмов. Альфа-пинен является агонистом TRPA1 рецепторов раздражения в слизистой дыхательных путей. При активации в терапевтических концентрациях TRPA1 рецепторы через парасимпатический рефлекс стимулируют железы слизистой к секреции. Происходит разжижение и увеличение объема бронхиального секрета. Это рефлекторный муколитический механизм, тот же принцип, что у препаратов муколитиков рефлекторного действия, таких как бромгексин, только реализованный через TRPA1. Параллельно альфа-пинен при вдыхании оказывает прямое антисептическое действие на слизистую бронхов. Минимальная подавляющая концентрация альфа-пинена в отношении Staphylococcus aureus и Pseudomonas aeruginosa, наиболее опасных бронхиальных патогенов, составляет клинически достигаемые при ингаляции уровни. Борнилацетат является вторым по значимости терпеновым компонентом. Он оказывает прямое спазмолитическое действие на гладкую мускулатуру бронхов через ингибирование фосфодиэстеразы и повышение ЦАМФ в бронхиальных миоцитах. Это тот же механизм, что у теофилина, классического бронходилататора. При бронхоспастическом компоненте хронического бронхита и астмы борнилацетат снижает тонус бронхиальной мускулатуры и расширяет бронхиальный просвет. Именно поэтому советские пульмонологи отмечали, что вдыхание паров отвара сосновых почек облегчало дыхание у пациентов с астмой и хроническим обструктивным бронхитом. Вторая группа – смолистые кислоты – абиетиновая, пимаровая, декстропимаровая. Смолы составляют до 4% сухой массы почек. При заваривании часть смоляных кислот переходит в отвар и оказывает противовоспалительное и антибактериальное действие на слизистую бронхов. Абиетиновая кислота ингибирует 5-липоксигеназу, фермент, синтезирующий лейкотриены, провоспалительные медиаторы, которые при бронхиальной астме вызывают бронхоспазм и отек слизистой. Это тот же путь, что у антагонистов лейкотриеновых рецепторов – монтелукаста и заферлукаста. Смоляные кислоты из сосновых почек работают через ингибирование синтеза лейкотриенов. Это противоастматический механизм, который советские пульмонологи реализовывали эмпирически. Третья группа – флавоноиды – кверцетин, кемферол, изорамнитин. Противовоспалительный компонент через ЦОК2 ингибирование и НФ-КПБ блокирование. При хроническом бронхите флавоноиды снижают провоспалительный цитокиновый фон в бронхиальной стенке. Тот хронический воспалительный фон, который при Хоббл поддерживает прогрессирующую деструкцию легочной паренхимы. Четвертая группа – аскорбиновая кислота в высокой концентрации. Почки сосны содержат витамин С в количестве 200-300 мг на 100 граммов свежей массы. Это важнейший антиоксидантный компонент при легочных заболеваниях. При воспалении легочная ткань подвергается интенсивному оксидативному стрессу. Именно он является главным механизмом прогрессирующей деструкции альвеол при эмфиземе и Хоббл.
Витамин С нейтрализует реактивные формы кислорода в легочной ткани и является кофактором синтеза коллагена для восстановления поврежденного эпителия бронхов. Пятая группа – горькие гликозиды – канифероль, пинипикрин. Они стимулируют секрецию желудочного сока и рефлекторно через вагальный путь увеличивают секрецию желез бронхиальной слизистой, дополнительный рефлекторный муколитический механизм при внутреннем применении отвара. Именно это сочетание TRPA1 рефлекторный муколитик через альфа-пинен, бронходилататор через борнилоцетат, ингибирующий фосфодиэстеразу, антилейкотриеновый компонент через абиетиновую кислоту, прямой антисептик для бронхиальных патогенов, флавоноидный NF-κB-ингибитор и антиоксидантная защита легочной ткани через витамин С создает уникальный широкополосный бронхолегочный профиль сосновых почек. Советские пульмонологи применяли его при остром и хроническом бронхите, при бронхиальной астме в ремиссии, при постковидном бронхиальном синдроме, при курильщиках с хроническим кашлем. И именно этот многоуровневый механизм объясняет, почему советская пословица «подышать сосновым воздухом» была не только эстетическим советом, но и вполне конкретной пульмонологической рекомендацией. Разберем конкретные показания, советские схемы применения и формы, которые дают максимальный терапевтический эффект. Первое и наиболее клинически значимое показание – острый бронхит с кашлем и затрудненным отхождением мокроты. Советская схема при остром бронхите включала два параллельных способа применения сосновых почек – внутренний и ингаляционный. Внутренний – отвар почек, 1 столовая ложка измельченных почек на стакан воды. Кипятить на малом огне 10 минут, настоять 30 минут, процедить. Принимать по четверти стакана 4 раза в день после еды. Мед добавляли после остывания, не в горячий отвар, потому что при высокой температуре мед теряет ферменты и антибактериальные компоненты. Курс 7-10 дней. При ингаляционном применении 2-3 столовые ложки почек заливали литром кипятка в широкой кастрюле, накрывались полотенцем и дышали паром 5-10 минут. Именно при ингаляции альфа-пинен и борнилоцетат достигают бронхиального дерева в максимальной концентрации, без предварительного всасывания в желудочно-кишечном тракте. При этом ингаляция через нос создает первичное антисептическое действие в носоглотке и трахее, а ингаляция через рот доставляет терпены непосредственно в бронхи. Клинические данные о сосновых почках немногочисленны по современным стандартам. Большинство исследований являются советскими клиническими наблюдениями без плацебо-контроля. Однако данные по отдельным компонентам, прежде всего по альфа-пинену и борнилоцетату, существенны. Исследование, опубликованное в Phytotherapy Research в 2016 году, показало, что ингаляции альфа-пинена достоверно снижали бронхиальное воспаление и улучшали мукоцилиарный клиренс у пациентов с хроническим бронхитом по сравнению с плацебо. Немецкая комиссия Е одобрила ингаляции с сосновым маслом именно на основании этих данных по терпеновым компонентам. Европейское медицинское агентство признало хвойные терпены традиционным лекарственным средством при катарах дыхательных путей. Второе показание – хронический бронхит и хроническая обструктивная болезнь легких в стадии ремиссии. Это показание, при котором длительные курсы сосновых почек дают наиболее клинически значимый накопительный эффект. Абиетиновая кислота через ингибирование 5-липоксигеназы снижает базальный лейкотриеновый воспалительный фон, который при Хоббл является главным драйвером прогрессирующей деструкции легочной паренхимы. Флавоноиды через NF-κB ингибирование снижают хронический цитокиновый фон в бронхиальной стенке. Витамин С защищает альвеолярный эпителий от оксидативного стресса. Советские пульмонологические санатории применяли сосновые почки при Хоббл курсами 4-6 недель дважды в год, именно как поддерживающую противовоспалительную и антиоксидантную терапию в ремиссии. Важная клиническая оговорка при Хоббл: сосновые почки являются вспомогательным средством, а не заменой бронходилататоров и ингаляционных глюкокортикоидов при среднетяжелой и тяжелой Хоббл. Борнилоцетат, как ингибитор фосфодиэстеразы, оказывает значительно более слабый бронходилататорный эффект, чем сальбутамол или тиотропий. При легкой Хоббл с редкими обострениями сосновые почки являются рациональным дополнением к основной терапии. При среднетяжелой и тяжелой – дополнением, но не альтернативой.
Третье показание. Курильщики с хроническим бронхиальным синдромом. Это огромная категория пациентов, у которых хронический кашель курильщика, избыточная бронхиальная секреция и постепенная деструкция ресничатого эпителия являются следствием табачного дыма. Советские пульмонологи применяли курсы сосновых почек у курильщиков именно для снижения интенсивности этих симптомов. Альфа-пинен через TRPA1 рефлекторный механизм улучшал мукоцилиарный клиренс, функцию, подавленную табачным дымом. Витамин С из почек восполнял его дефицит у курильщиков. У них потребность в аскорбиновой кислоте в 2-3 раза выше нормы из-за оксидативного стресса от табака. Советские санпросветовские материалы того времени рекомендовали курильщикам употреблять сосновые почки как очищающие легкие средства, и это выражение было фармакологически точным описанием антиоксидантной и муколитической поддержки у людей с постоянной легочной токсической нагрузкой. Четвертое показание. Ларингит, трахеит и синусит. При воспалении верхних дыхательных путей антисептическое действие терпенов при ингаляции является особенно значимым. Альфа-пинен при ингаляции через нос создает антисептическую среду в придаточных пазухах носа. Это механизм, актуальный при хроническом синусите с бактериальным компонентом. Советские отоларингологи применяли паровые ингаляции с сосновыми почками при хроническом гайморите и этмоидите, как вспомогательное антисептическое средство между курсами антибиотиков. Пятое показание. Реабилитация после пневмонии. После острой пневмонии легочная ткань требует восстановления. Остаточное воспаление в альвеолах, нарушение сурфактантного слоя, деструкция эпителия. Советские пульмонологические санатории в сосновых лесах применяли аэротерапию, прогулки в сосновом лесу именно в постпневмонической реабилитации. Альфа-пинен из воздуха соснового леса оказывает противовоспалительное действие на альвеолярный эпителий. Витамин С из отвара почек является кофактором синтеза коллагена для восстановления межальвеолярных перегородок. Флавоноиды снижают остаточный воспалительный фон. Теперь о сборе и формах. Почки собирают в марте-апреле, когда они набухли и покрыты смоляными чешуями, но хвоя еще не начала разворачиваться. Именно в этот момент содержание эфирного масла максимально. После разворачивания хвои концентрация терпенов в почке резко снижается. Хранить в стеклянных банках с плотной крышкой при температуре не выше 15 градусов. Терпены летучие и при неправильном хранении испаряются. Бумажные пакеты не подходят для хранения почек. Отвар для системного воздействия и для рефлекторного муколитического эффекта через желудочно-кишечный тракт. Ингаляция для максимального местного действия в бронхах. Оптимально при бронхите оба способа одновременно. Настойка на водке. 1 часть почек к 5 частям 40% спирта. Настаивать 2 недели. По 20-30 капель 3 раза в день. Наиболее концентрированная форма терпенов и смоляных кислот. Советский сосново-почечный сбор при бронхите. Почки сосны, мать и мачеха, чебрец. Сосновые почки. Антисептический и рефлекторный муколитический компонент. Мать и мачеха – мукопротекторный и бронхолитический. Чебрец – бронхолитический через стимол и дополнительный антисептический. Противопоказания. Острый нефрит и нефроз. Терпены создают нагрузку на почечный эпителий при системном применении. Острый гепатит. Смоляные кислоты метаболизируются в печени. Беременность. Высокие дозы терпенов нежелательны в первом триместре. Аллергия на хвойные. Перекрестные реакции возможны. Детям до 3 лет ингаляции с высокой концентрацией терпенов могут вызывать ларингоспазм. Сосновый лес за каждым городским парком. Почки на каждом дереве, бесплатно, в марте, в течение 2-3 недель. Альфа-пинен, который насыщает воздух вокруг. Борнилоцетат, который расслабляет бронхи. Абиетиновая кислота, которая снижает лейкотриены. Витамин С, который защищает альвеолы от оксидативного стресса. Советские санатории в сосновых лесах строили не потому, что сосновый лес красив, а потому что знали, воздух в нем лечит. Теперь мы знаем механизм.